Миром и любовью Божию я приглашаю вас к тому духовному размышлению, которое сегодня хочу с вами поделиться. И хочу продолжить рассуждать и размышлять с вами о основных истинах христианской жизни. Если в прошлый раз мы говорили о праведности по вере, в вере в то Слово Божие, которое произносится и творит чудеса. Мы говорили о вере в того, в силу того, который может изменить наше сердце. Сегодняшнее же духовное размышление хочу начать с текста, со слов нашего Господа, Спасителя Христа, которые были произнесены в Нагорной проповеди. Последний текст 5 главы. «Итак, будьте совершенны, как совершен Отец ваш Небесный». Сегодня предлагаю поразмышлять о христианском совершенстве. Ведь совершенство в итоге связано и с праведностью, и с верой. Непростая тема, и не всегда легко об этом говорить, но я хочу, чтобы мы сегодня простым языком могли разобраться в следующих вопросах. Возможно ли стать совершенным? Что такое вообще совершенство? Что ожидает от нас Бог? Может, не нужно об этом задумываться? Зачем оно нам? Если же нужно, то когда нужно таким стать? В какое время христианской жизни? Вот такие вопросы на такие вопросы будем отвечать. Итак, давайте по порядку. Слово Божье говорит: «Будьте совершенны». Нам же сначала нужно вообще понять, а что за такое слово это «совершенно», что имеется в виду, когда Господь говорит «будьте совершенны», что имеется в виду? Какова мера этого совершенства? Мера одна, она единственная. Совершенство Бога. Вот та единственная мера, которая предлагается нам. Вообще, размышляя о совершенстве, которое от нас ожидается, нам следует исходить из того, что в своем совершенстве мы должны уподобиться Богу, ибо сотворены по образу и подобию Божию. Как это понять? В совершенстве должны уподобиться Богу. Разве мы можем стать всесильными, всемогущими, всеведущими? Нет. От нас это, конечно, не ожидается, это невозможно и не нужно. Подобие же, мы читаем первые тексты, в Бытие. «И сотворил Бог человека по образу своему и подобию». Это отдельная, конечно, тема для размышлений, мы не будем здесь углубляться. Единственное, что напомню вам, в чем эта схожесть. От нас ожидается, что наше внутреннее естество, наше направление, наши мысли и стремления души должны уподобиться направлению Бога. А если еще проще сказать, то совершенство, словом уподобиться в любви. Вот это слово «любовь», оно, наверное, нам ближе гораздо, чем другие какие-то измышления. Мы должны быть похожими на своего Творца, на своего Отца в любви.
Конечно, полноты мы достичь не сможем и не нужно, потому что источник любви – наш Господь и Творец. Но похожими быть, стремиться нужно. Богу угодно именно это, и Он хочет видеть нас совершенными именно в таком смысле, именно в смысле любви. Поэтому, когда мы говорим о совершенстве, чтобы проще нам было, вспоминайте слово «любовь». Ибо на самом деле, когда мы читаем Нагорную проповедь, контекст, следующий вот этим словам «будьте совершенны», мы читаем именно о любви. Да? «Если вы будете любить любящих вас, какая вам награда? Не то же ли делают мытари? Да? Но вы любите врагов ваших, благотворите» и так далее. То есть вот любовь, она такая, то есть совершенство, оно именно проявляется в этом качестве любви. Тогда нам становится понятно, какую меру нужно измерять, меру любви. Хорошо, но для чего? Это следующий вопрос. Для чего Богу нужно от нас именно такого совершенства, достаточно высокого? Потому что Божья любовь, она безмерна. И нам нужно как-то подражать этому. Для чего? На самом деле, вот для чего Господу наше совершенство – непростой вопрос. И, возможно, множество есть ответов на это, но я сегодня хотел бы обратить ваше внимание на два момента. На основании Священного Писания мы можем сказать, что Бог при сотворении мира задумал нас быть непорочными перед Ним в любви. Об этом мы читаем в посланиях к Ефесянам. Павел говорит об этом, что мы должны стать... Бог от начала мира задумал нас быть непорочными перед Ним в любви. Бог сотворил нас для развития, для познания Его воли, для постоянного открытия Его совершенства в любви, к творению. И, наконец, Он сотворил нас для того, чтобы мы смогли подражать Ему в этой любви. То есть вот для чего Господу нужно от нас такую высокую планку, такое совершенство, чтобы мы смогли подражать Ему. Вообще, на самом деле, это и цель существования, цель творения Бога, чтобы творение могло подражать своему Творцу. Но, к сожалению, мы знаем, грех вошел в мир, и на время все замедлилось. Да? Замедлилось развитие, замедлилось совершенство в Его любви. Тогда пришлось проявить другое совершенство, совершенство в Сыне. Как читаем мы в Колоссянам, давайте мы откроем послание, 1 глава, 19, с 19 по 22 стих. «Ныне примирил в теле плоти Его, смертью Его, чтобы представить нас святыми и непорочными и неповинными перед собою. Ибо благоугодно было Отцу, чтобы в Нем обитала вся полнота, то есть в Сыне, чтобы посредством Его примирить с собой все, умиротворив через Него кровью креста Его на земное и небесное, и вас, бывших некогда отчужденными и врагами по расположению к злым делам, ныне примирил в теле плоти Его». Господь через Сына Своего делает нас возможным восстановить то совершенство. Иисус Христос претерпел крест, чтобы воплощение изначального замысла могло все-таки осуществиться. Видите, как получается в жизни? Господь задумывает, но, к сожалению, история пошла не по задуманному. И все же все равно есть решение этого вопроса. Сын, в
котором совершенство также является нам, человеком, и через которого также человек может стать совершенным в любви. Это первый момент, почему Господь хочет от нас совершенства. Да? Он так задумал. С другой стороны, есть божественный суд. Вот поэтому мы тоже должны быть похожими на своего Отца, ибо ничего нечистое не войдет в Царствие Небесное. Как читаем в слова апостола, да, в Деяниях, 31 текст 17 главы. «Ибо Он назначил день, в который будет праведно судить вселенную посредством предопределенного им мужа, то есть Иисуса Христа, послав удостоверение всем, воскресив Его из мертвых». Вот видите, то есть воскресение, здесь тоже еще одна истина. Воскресение предназнаменует вот этот суд, на который попадают все. Каждый человек, праведен ли он или нечестив, однажды должен явиться на этот суд. Когда же это все случится, то каждый будет судим согласно Божьему мерилу. А какое его мерило? Это Его совершенная любовь, Его совершенство. Единственное мерило. Вопрос тогда, готовы ли мы сегодня стать перед этим судом? Ведь Иисус Христос воскрес, а следовательно, и мы знаем по пророчествам, что начался суд. И сегодня этот вопрос к нам, готовы ли мы сегодня стать перед этим судом? Готовы ли мы сегодня быть вот этим, помериться вот этим совершенством? Очень хотелось бы, чтобы каждый из нас сегодня мог сказать: да, я готов. Но не своей силою, но силою Христа Защитника. Те, кто постоянно в мыслях, словах и делах пребывает у ног Христа, готовы предстать перед небесным судом в любой момент своей христианской жизни, без страха быть осужденными. Вот почему так важно размышлять о христианском совершенстве, потому что это также связано и с божественным судом. Но остается тогда самый главный вопрос, самый важный вопрос. Как же достичь? Как же достичь этого высокого мерила? Возможно ли вообще достичь? Ведь многие сегодня говорят, что достичь это невозможно. Своими силами, конечно, невозможно. Вы знаете, вот с одной стороны на этот вопрос уже давно был дан ответ. Еще в Иова, давайте мы откроем, в Иова мы читаем следующий ответ на этот вопрос. Возможно ли? Иов, 9 глава, когда он начинает общаться с Богом, он начинает понимать, Иов, 9 глава. И отвечал Иов и сказал: «Правда, знаю, что так, но как оправдывается человек перед Богом? Если захочет вступить в прение с Ним, то не ответит ли ему ни одной из тысячи?» То есть, другими словами, Иов говорит, что по-моему, я достиг совершенства, но если сравнить мою оценку с Божьей, то я сам себе признаю, что это неправда. Что это неправда, и тем самым обвиняю себя сам.
19 текст тоже вот. «Если действовать силою, то Он могущественен. Если судом, кто сведет меня с Ним? Если буду оправдываться, то мои же уста обвинят меня. Если я невинен, то Он признает меня виновным». Что хотел сказать Иов? Что человек на самом деле никак не сможет смириться с тем совершенством, которое ожидает от него Господь. Человеческий разум ограничен, ему не постичь и не познать и не осознать божественное совершенство. Но вы знаете, и не нужно этого делать в том смысле, в котором обычно люди пытаются это сделать. Не нужно делать что-то особенного для этого. Нам никогда не исчислить божественный эталон и не постичь меру совершенства своими силами. Это просто выше наших возможностей. Поэтому давайте навсегда расстанемся с мыслью достичь совершенства собственными усилиями или упорным трудом. Об этом многие говорят, и я сегодня также вторю им, что божественное совершенство, того эталона достичь своими силами, своим трудом, вне Бога, просто невозможно. Но это не говорит нам о том, что вовсе это недостижимо. Хорошо, тогда давайте поразмышляем, тогда как достичь. Если своими силами нельзя, то тогда как? Давайте будем разбираться. Напомню, что под совершенством мы понимаем ту любовь, то желание, которое было в Господе, в постоянном развитии, чтобы мы могли подражать Господу. Вот такое совершенство, которое Он проявляет по отношению к своему творению. И подражание в этой любви и есть та мера христианского совершенства. Вопрос, как стать? Как стать? Путь к христианскому совершенству один. Вы знаете, братья и сестры, путь всего единственный. И он лежит через крест Христов. И нет другого пути к христианскому совершенству, как только через глубокое, настоящее понимание важности Голгофского креста, той жертвы, которую Господь однажды принес. Давайте мы попробуем немножко поподробнее разъяснить, что это значит крест Христов, как можно это вообще понять. Лежит через крест. Если мы поймем, то я надеюсь, и я даже более уверен, что вы по-другому поймете вот этот путь, тот, который нам нужно пройти, именно стать совершенными. Итак, чтобы мы стали совершенными, необходимо было Христу быть распятым. И это совершилось. Мы можем достичь совершенства, но не своими усилиями, а только благодаря тому, что Иисус Христос уже сделал. Чтобы осознать, сколь много для нас сделано, рассмотрим следующий отрывок. Давайте мы откроем Ефесянам 4 глава, 7 текст. Как он помогает нам понять вот эту глубину Голгофского креста. Ефесянам 4 глава, 7 текст. «Каждому же из нас дана благодать по мере дара Христова».
Вопрос, что здесь имеется в виду дар Христов? Понятно для нас. Дар Христов – это та жертва, которую Господь принес на Голгофском кресте. Так вот, мера вот этого безграничного дара, вы согласны с этим, да? То есть ценнее ничего невозможно было во Вселенной принести в искупление. И вот эта мера, этой мерой мерится и благодать. Вы понимаете, насколько велика благодать каждому из нас? Каждому из нас дана благодать по мере дара Христова. Подумайте, чем стал для нас дар Христов? Он утвердил мир кровью Своей на кресте и примирил всех с Богом. Он кровью Своею выкупил нас из плена князя века сего, из плена греха. Он заплатил за каждого из нас, чтобы мы могли получить дар восстановления в совершенстве любви. И уже чтобы никто во Вселенной, вот это очень важно, чтобы никто во Вселенной уже не мог претендовать на нас, потому что Господь однажды заплатил высочайшую цену, выкупил нас. Вот это, понимаете, вот это юридически, возможно, небесно-юридический язык. Вот этот выкуп состоялся тогда, 2000 лет назад на кресте, чтобы мы сегодня и последующие, и все, кто родился когда-либо на нашей планете, могли воспользоваться даром благодати. Каждый из нас теперь по праву может сказать, что он не раб, но сын. Он получил усыновление через этот выкуп, который был сделан. Вот какой дар Христов. Вообще, размышляя о кресте Голгофском, множество мыслей возникает. И я призываю вас всегда об этом размышлять. Никогда не отодвигайте этот вопрос. В Священном Писании мы открываем для себя, чем больше мы времени проводим. Поэтому дар Христов достигает цели Бога. Он предоставляет возможность каждому человеку стать совершенным. И каждому из нас сегодня и сейчас дается благодать по этой великой мере. А мера – это мера дара Христова. Больше этой меры, как мы сказали, ничего уже нет. Больше ничего нет. Поэтому пусть вера, о которой мы говорили в прошлый раз, вера, проявляющаяся в праведности, поможет вам поверить в то, что эта высокая цена заплаченная, она дает нам возможность получить эту такую же силу в благодати для изменения нашего сердца. Благодать Божия проявляется к нам в том, что сама исполняет в нас то, что крест Христов сделал возможным и реальным. Что здесь имеется в виду? В виду имеется то, что теперь мы можем получить дары, которые Дух Святой готов излить. Мы, помните, вы вспоминаете, наверное, тексты Священного Писания о дарах, о плодах Духа, которые говорятся в Евангелии. Это разные добродетели, которые проявляются в обычной жизни. Так вот эти добродетели и могут притворяться в нашей жизни, могут вселяться в нашу жизнь только лишь потому, что была принесена однажды жертва. То, что мы однажды выкуплены.
Дары Святого Духа, как в служении, так и в обычной жизни, да, ведь дары там и другие мы читаем. Помните, что эти дары и образуют полное понимание любви, а значит и Божие совершенство. То есть, когда мы принимаем вот эту жертву, когда мы принимаем Господа, Господь может дать нам благодать, которая проявляется в дарах Духа. Так и происходит изменение человеческого сердца. Но это еще не все. Понимание голгофской жертвы приводит нас и к настоящему желанию умереть для греха. И это также необходимо для христианского совершенства. Это как бы вторая сторона той медали. Да? С одной стороны, это благодать, это действие Бога, которое Он привносит в нашу жизнь, это дары, а с другой стороны, это наш отклик. А наш отклик лишь в том, чтобы по-настоящему желать умереть для греховной жизни. Об этом хорошо написано апостолом Павлом в послании к римлянам. Да? То есть мы там подробно читаем, и мы несколько текстов для себя возьмем, чтобы вспомнить, что говорит апостол Павел о вот этой смерти для греха. 5 глава к римлянам. Вот 21 текст. «Дабы как грех царствовал к смерти, так и благодать воцарилась через праведность к жизни вечной Иисусом Христом, Господом нашим». Как грех царствовал, мы читаем. Мы знаем, что власть греха, она абсолютна. И вот так просто от этого не уйдешь. Мы все отчасти пытались когда-то уйти, но это очень сложно, это невозможно. Поэтому легче было сделать зло, да, чем добро. Помните текст? Того, что хочу делать, не делаю, а того, что не хочу, делаю. Это вот об этом. То есть вот это когда грех царствует в человеческом естестве, то вот так все получается. Вроде как бы мы хотим прийти, но не находим никаких сил, ничего. Все возвращается на свою колею всегда. Но вот и так и благодать, с другой стороны, если воцарилась через праведность к жизни вечной Иисусом Христом, Господом нашим. То есть, когда благодать властвует, легче делать добро, чем зло. Вот получается изменение как. Понимаете, вот это тоже важно понять. Вот этот текст, когда властвует в нашем естестве благодать, тогда делать добро гораздо легче, чем делать зло. А вот это уже интересно. Вот это уже хочется. Когда царствовал грех, его власть была направлена против благодати. Всю силу Божьей благодати он как бы отторгал. Поэтому мы и удивлялись, почему у нас не получается не грешить, потому что отторгается. Но когда мы умерли для греха, то воцарилась благодать. Сила греха была сломлена. Сила благодати способна удержать нас от греха. Вот это очень и очень глубокая мысль. Сила греха способна нас удержать от греха. А это, как мы напомню, необходимо сделать. Это наш отклик как бы на ту спасительную жертву, которую Господь для нас сделал. Вы верите в то, что, находясь во власти благодати, мы можем совершенно избавиться от греха? Вы знаете, в это надо
не то, что можете. На это нужно полагаться. В это нужно верить как ни во что другое. Как, помните, если мы верим, если Господь сказал, что Он изменит, значит, это и произойдет. Мы верим Его словам, потому что они творят чудеса, они действенны. Это Слово Бога. Разве это не Божье намерение удержать нас от греха? И если мы верим, что это Божья цель, то мы можем быть уверены, мы с уверенностью должны ожидать Его исполнения. Смотрите, как все связано. Если это Божья воля в том, чтобы мы стали совершенными, чтобы мы избавились, то значит это и произойдет. Вот в этом проявляется наша вера. Так верил Авраам, потому что однажды сказал Бог. В 6 главе читаем дальше. Что скажем? Оставаться ли нам в грехе, чтобы умножилась благодать? Никак. Мы умерли для греха, как же нам жить в нем? Что значит умереть для греха? Тоже такой момент не всегда понятный. Да, вот, что это? Мы же вот не умираем же, да? В буквальном смысле. Нас Господь вот так раз, крестились мы, когда здесь написано, неужели не знаете, что все мы, крестившиеся во Христа, в смерть Его крестились? Интересно, да, получается? То есть Господь умирает на Голгофском кресте, а мы с Ним тоже, но только в крещении, да? В 6 тексте ключ к этому пониманию. «Зная, что ветхий наш человек распят с Ним, чтобы упразднено было тело греховное, дабы нам не быть уже рабами греху». Мы умерли на кресте с Ним. Понимаете, Он умирает, Господь умирает за нас, а мы умираем для греха. То есть нам не нужно, конечно, умирать второй смертью, потому что Господь искупил нас. Но нам нужно умереть умереть и избавиться от того греха, который был в нашей жизни. Мы должны принять решение отвернуться, закрыть все те двери искушения, которые раньше были у нас. И каждый день подтверждать это решение. И тогда Господь даст силу дара Христова, который свою работу сделает уже за нас. Понимаете, для нас нужно решение. Нужно в какой-то момент жизни понять, что все, я оставляю. В основном это происходит во время крещения. Но не всегда человек это осознает до конца, и потом в последующую христианскую жизнь он, переосмысливая это, может также окончательно принять решение. Умереть для греха, умереть для всего того образа жизни, которым раньше он находил там удовлетворение или радость. Вот почему так важно, когда мы говорим что христианская жизнь, она христоцентрична. Почему важно находиться всегда вот в таком подчинении, либо всегда спрашивать волю Бога, потому что именно в этот момент Господь дает нам вот эту силу побеждать. Важно каждый день сверять волю Господа с нашей волей и подчиняться ей. Чтобы не грешить, необходимо пройти через вот это распятие и разрушение всего нашего греха, вот этой нашей жизни. Почему вот иногда переломные моменты в жизни происходят вот в такие непростые?
жизненные ситуации, почему иногда Господь вот проводит человека через трудности, через боль и страдания. Именно в эти моменты Господь человек ближе всего готов оставить тот образ жизни, которым раньше. Вот он более склонен к этому. Поэтому так часто бывает, что только через трудности мы приходим к пониманию, что мы должны умереть для греха. Невозможно соединить. Вот иногда некоторые говорят, мы несовершенны, мы такие и останемся. Бывает у нас, раз там падаем мы, ничего, попросим прощения, снова опять можно упасть. И вот так вот циклично крутимся на одном месте и никогда не достигнем совершенства. Потому что однажды в жизни мы должны принять решение оставить, умереть, ибо умерший освободился от греха, 7 текст пишет нам. Если же мы умерли со Христом, то и веруем, что и жить будем с Ним. Понимаете? То есть, умирая, мы должны понимать, с кем мы теперь будем жить. Потому что если мы опять не будем жить, то наша смерть не будет смертью, а просто очередной какой-то обман, самообман. Очень важный вопрос сегодня также перед нами стоит. Когда мы поставим, когда мы наконец-то со Христом умрем на этом кресте, только не вживую, но умрем от прошлой жизни. Если же мы умерли со Христом, то веруем, что и будем жить с Ним. Заметим, что это тяжело, что это больно, что подчас это невыносимо тяжело оставить. Но будем помнить о той цели, которую однажды Господь поставил, о той задумке, когда Он творил нас, чтобы мы подражали Ему, чтобы мы стали такими же совершенными в Его любви, чтобы эту любовь мы также дарили окружающим, заботились о планете, о том, что Он нам дал, чтобы были отражением вот этого совершенства Его. Такая задумка. Мне кажется, ради этого стоит оставить все прошлое. В чем, возможно, мы, конечно, получали какие-то удовольствия. Вот сколько уроков содержится в Голгофском кресте, и я уверен, что гораздо еще больше можно открыть в нем. Это и право называться сынами Бога Всевышнего, то есть Он по праву искупил. Это и дар благодати, это и смерть для греха. Остается последний вопрос. Когда же нам это сделать? Может, когда мы выйдем на пенсию? Может, когда мы найдем работу? Или когда мы, может, заработаем на что-то такое существенное? Может, с Нового года? Сегодня уже опоздали. Когда нам принять решение стать совершенными? Единственный правильный ответ, и вы, наверное, уже догадываетесь, это сейчас. Единственный правильный ответ, который мы можем дать Господу, когда Он спрашивает, когда же? Это сейчас, Господи. Ничего не мешает. Все для этого готово. Смерть на Голгофском кресте произошла, выкуп произошел, дар благодати готов излиться, ни секунды не замедлить. Остается только за нами отказаться от прошлого, принять и жить.
Господь ожидает нашего решения. Все готово для этого, чтобы Христу сделать нас совершенными уже сейчас. Вы знаете, есть такой пример. Есть у меня немного времени, и я хотел бы поделиться с вами. Пример ростка, семени. Может быть, это запомнится вам, и как иллюстрация вы запомните, что такое можно совершенство. Вот семя, оно совершенно? Оно совершенно, да, в нем столько силы, но оно еще не принесло плодов. Не принесло, оно только маленький росток. Но мы знаем, что в этом ростке стоится много силы. Этот росток сам по себе не растет, правильно? Да, есть сила, которая согревает его, которая питает его. Это также Божья сила. Вот росток – это тоже наша маленькая наша вера. Да, мы говорим, наша вера. Оно маленькое, наше совершенство, оно может быть еще не такое яркое, не такое совершенное, как у Бога, как у Иисуса Христа. Но оно растет постепенно, растет сначала стебель, потом колос, потом в колосе зерно, и вот плоды. И оно также совершенно, как и росток, как и полный колос. Совершенство может казаться нам сегодня недостижимым, но поверьте, оно уже сегодня может быть, как маленький росток. И постепенно он будет расти, питаться Божьей благодатью, Божьими дарами Духа Святого и будет приносить плоды. Запомните этот образ. Это вам поможет, когда вы, может быть, усомнитесь или опечалитесь, что не все так получается. От нас ожидается решение. Пусть Господь благословит нас принять сегодня правильное решение в нашей жизни. Итак, будьте совершенны, как совершен Отец ваш Небесный. Аминь. Приглашаю к молитве. Наш великий Отец Небесный, через Иисуса Христа, через Его смерть на Голгофском кресте мы можем так называться, сынами Твоими, а Тебя называть Отцом, ибо по праву такие мы есть. Помоги же сегодня воспользоваться в полной мере этим правом, насколько это возможно в нашей жизни воспользоваться тем даром, мера которого настолько велика, что понять ее сложно. Этот дар мы готовы принять, Господи, сегодня. Помоги же нам с благодарностью каждый день принимать правильные решения, умереть для греха, умереть для прошлой жизни, греховной, плотской, и жить по духу, жить с Тобою, жить, принимая тот дар благодати, который изменяет наше сердце, и то, что раньше в нас не было, чудом появляется. Смирение, любовь, долготерпение, радость, мир и множество других добродетелей, которые так нужны в нашей христианской жизни. Мы готовы их принять, Господи. Мы готовы служить. Помоги же нам поверить в это. Во имя Иисуса мы просим об этом Тебя. Благослови нас. Аминь.